Ребята, всем привет! На улице весна полным ходом уже. Снега практически уже не осталось. Там только тут под опилками не растаял. Да там, где местами не попадает. А так уже все везде растаяло. Сегодня 22 или, по-моему, 22 или 23 апреля. Вот так все это выглядит. Все растаяло. Везде асфальт. Я все занимаюсь машинкой своей. На днях съездил, помыл. Вот столько вот косяков на ней появилось. Рыжье, краска послезала. Тут ссадина такая какая-то. Поменял я замок багажника вместе в сборе. Поменял радиатор печки. Печка потекла, радиатор потек. Пришлось менять печку. По трубке там пару штук поменял. Сегодня занимаюсь, что поменял датчик заднего хода. Он у меня постоянно начали гореть задние фонари. Иногда это наоборот, они не горят из-за датчика, а иногда наоборот. Машину заводишь, задние фонари включаются. Даже на нейтралке. Вот. На всех передачах в том числе. Вот. На это две причины как бы. Первая причина: либо сгорел предохранитель, либо накрылся датчик заднего хода. Предохранитель целый. Датчик заднего хода поменял. Сейчас все работает как надо. Задняя передача, значит задний ход. Нейтралка, значит не горят. Вот. Также перестал у меня работать стеклоподъемник один. Вот этот с водительской стороны. Перерыл все провода, даже дверь снимал, чтобы все провода там тут на соединении. Эту штуку еще не мог одеть, как бы. Сейчас одел. Все провода там соединил, заизолировал. Вот. А в итоге где-то в этих местах то ли подзаедают, то ли чем. Не знаю, сейчас вроде работает. Да, сейчас пускается. Сейчас немного смазочки сюда еще. Знаете, где она ходит, намажу. И буду собирать дверку. Надо еще разобрать вот эту дверку заднюю. Там что-то как будто начинает идти и перестает. Дальше не идет. Вот так же тоже вытащена вот эта штучка. Надо ее на место поставить. Вот. О, все. Как-то так. Целиком машину красить не буду. Что-то где-то подшкурю. Вот это. Купил баллончик, снежную королеву. И подкрашу. Тут, конечно, придется подшпаклевать. Малость. Вот, как-то так.
так. Давно уже не снимал видеоролики. Решил включиться немножко, поснимать. Это уже, может, кто-то меня потерял. Думаю, погодка хорошая. Возьму, да чуть-чуть поснимаю. Вот так вот смазочкой. Сейчас тут немножко намажу. Видите, где она ходит тут. Пускай полегче ей будет ходить, где-то подзаедает, как будто, или что. Непонятно было. Нормально открывался, поднимался, все тут резко раз перестал. Что-то неделю уже так езжу. И тут вот решил выбрать время, да поковыряться. Сейчас не зима. Сейчас хорошо, тепло. Ковыряйся только с машиной. Вот так вот. Сейчас еще чуть-чуть опущу. И там, чтобы... О. А тут еще сейчас подмажу это место немножко. Вот. И будет нормально. Так вот. И все пойдет. Помазал обычный Шрус 4, какая-то пластичная смазка, водостойкая антифрикционная смазка. Что под руки попалось, тем и смазал. Вот. Как-то так. Ладно, сейчас буду собирать дверку, поставить карту. Надо так динамик по мелочи собрать. Потом включусь. Не знаю, на камеру видно будет, нет. Гуси летят. Вон там косяк, вон какой. Все. Речка скоро откроется. Уже прилетели. Чайки-то уже давно прилетели. Гусей вот вижу первый раз в этом сезоне. Так, обшивку я уже все поставил. Сейчас закручиваю дверь. И, в принципе, все. Надо ее выставить. Нормально. По зазорам. Вот. Ладно, сейчас выставлю, потом дальше включусь. Ладно, поставил дверь, выставил зазоры. Вроде как нормально. Вазовские зазоры, как должно быть. Дверь открывается. Все нормально. Такой косяк. Вот тут он, шпакля, аж шевелится он. Ладно.
надо мне пойти подложить печку в столярке. Вот такие доски он на сушилку привезли. Пойдемте, покажу вам столярку вкратце. Вот, немножко темновато. В общем, как-то так все выглядит. Такой станок. Я название станков особо не знаю. Может, качество немножко. Рейсмус. Рубанок, или как его там. Как-то так. Вот такие вот дверки. Двери делают тут хозяин. Двери, банные, любые. Окна. Так. Тут сушилка. Тут темно. Котел. Там сушилка. Так, мне надо печку посмотреть. Горит. Засуну еще пару штучек. Пускай греет. Лист отошел полностью. Да. Ладно, пойдем разбирать заднюю дверь. Разберем, посмотрим. Вот, где опилки, вот снежок лежит, еще то, что не тает. Вот в теньке, вон там, где не попадает. Еще. Здесь вот ангар загораживает и не тает. А так везде все растаяло. Нигде снега нет. Так, мне надо как-то заморочиться, еще будет покрасить диски. Это не сегодня. Сегодня мы сейчас разберем еще заднюю дверку. Смотрим, что у нас тут. Велосипед у меня тут загруженный, детский. Заднюю дверку, я думаю, снимать уже не стану. Тут, в принципе, ничего такого нету, что переднюю, что заднюю. Принцип один и тот же. Разберу, посмотрю. Снимать уже не стану, снимаю на телефон. Телефон потом садится быстро. Ладно, решил вот так записать небольшой ролик перед говорю, время работы своей по ремонту автомобиля.
давно не записывал, да. Кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь. Сейчас лето, буду снимать почаще ремонты всякие. Это зимой однообразие было, там работа, пилорама, и снимать как бы, ну, не видел смысла каждый день снимать одно и то же. А сейчас летом будет поразнообразнее. Сейчас купил красочку, там подкрашивать рыжики. Чуть-чуть доварить еще надо местами. Вот. Как-то так. Задняя обшивка снимается также снизу. 3 болтика и ручку снимаем. И этот грибочек. И все. Я на пистонах там стоит. Ладно. Всем удачи. Всем пока. До новых видео. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Всем пока.